Здравствуйте, Улубек Акрамович. Здравствуйте, уважаемые наши телезрители. Сизима, здравствуй. Здравствуйте, дорогие телезрители. Сегодня я шла на работу и увидела, что на улице многие люди носят маску. Они были не маскарадные, различных цветов, черный, синий и так далее. И я решила, а может мне тоже надо? Ну, рано паниковать, по-моему. Может быть, это были те люди, которые лечат свои зубы и на данный момент не хотят показывать всем свой беззубый рот. Может, что-то их еще что-то объединяло или что-то интересное заметили? Некоторые кашляли. Ну, кашель, да. Кашель может вообще сигнализировать о чем-то тревожном, но в первую очередь это симптом. Симптом. Да, симптом. И во-вторых, это рефлекс. Рефлекс. Да, рефлекс, который нам помогает выживать. Почему? Я вот покажу. Дело в том, что у нас есть диафрагма, основная дыхательная мышца, и много скелетных других мышц, которые участвуют в дыхании. И вот если что-то мешает в дыхательных путях здесь, например, или может быть где-то глубже, вот эти все мышцы резко сокращаются, выбрасывая воздух. Это какая-то защита, можно сказать. Это защита, да. Благодаря этому рефлексу мы все-таки выживаем. Да, там ничего не остается, просто все выходит. Причина. Что вызывает кашель? Ну, в первую очередь, это инфекция. Инфекция. Это туберкулез, обычная аденовирусная инфекция может быть, потом присоединение вторично-бактериальной инфекции, в результате воспаления, и кашель возникает. Только Также, заболевания какие-то? Конечно. Также, ну, если инородное тело попадет туда, тоже это вызывает кашель. Раздражаются рецепторы и вызывает кашель. Также это туберкулез может быть. Курение. Курение становится причиной кашля. Неважно, что вы курите. Сигареты, вейпы, электронные сигареты и даже кальян. Все они одинаково вредны. Ну и, конечно же, одним из самых таких распространенных факторов риска является загрязненный воздух. Дело в том, что в состав вдыхаемого воздуха входит вот это. Обычная пыль. Пыль. У нас его очень много. И, конечно же, дым. Вернее, газы. Газы. Выхлопные газы, выбросы нашего ТЭЦ, выбросы фабрик, заводов. Это все входит в состав вдыхаемого воздуха. И вот, кстати, хотелось бы узнать, может, проведешь какое-то исследование и попробуешь узнать, насколько загрязнен воздух у нас в городе. Даже мне самой действительно стало очень интересно. Поэтому переходим на исследование. В связи с загрязненностью атмосферного воздуха мы решили узнать, какие же показатели у нас в столице, и провести два исследования. Для одного нам помогут специалисты Кыргызгидромета, давно отслеживающего ситуацию с загрязнением атмосферы. Другой же эксперимент элементарен, для которого требуется лишь машина. В нашей столице имеется 8 станций по измерению загрязнения воздуха, из них 7 мануальных и 1 автоматическая. Мы посетили 2 из них, одну, которая находится на пересечении улиц Московская, проспект Манаса, и другую, расположенную на улице Лущихина. Второй наш эксперимент связан с запыленностью в столице, ведь пыль является основным загрязнителем нашей атмосферы. Достаточно помыть машину и проехать на ней полчаса по городу, чтобы понять, насколько он пыльный. Но пока вернемся к нашему первому исследованию. Поговорим со специалистом управления наблюдений за загрязнением природной среды, чтобы узнать показатели на сегодняшний день. Загрязнение атмосферного воздуха оставалось достаточно высоким, повышенным. В атмосферном воздухе мы 5 веществ определяем. В частности, вот формальдегид он почти в 2,7 раза превышал предельно допустимые нормы. Диоксид азота превышал в 1,5 раза. В 1,5 раза было превышение общей пыли, и мелкодисперсные частицы мы еще наблюдаем за ними. Вот их концентрации почти тоже в 1,5 раза превышали нормативно предельно допустимые концентрации. Автомобиль, о котором мы с вами говорили, был вымыт. И наша съемочная группа даже успела на нем покататься. Ну а теперь же достаточно просто провести чистой белой салфеткой по машине. Вот и результат. Сильная запыленность характерна для территорий с низкой степенью увлажненности земли, слаборазвитой растительностью, а также с повышенной концентрацией выхлопных газов. К
сожалению, мы вынуждены дышать таким воздухом. Да, и причиной тому, что у нас такой загрязненный воздух, конечно же, это малое количество зеленых насаждений, уменьшающееся количество деревьев. Все это не способствует очищению воздуха. То и к тому же стало слишком много автомобилей, и выхлопных газов у нас тоже в вдыхаемом воздухе в большом количестве. С этим я никак не спорю. Но в других странах, например, в странах, где очень много промышленности, тем не менее, загрязненность намного выше, правильно? Да, там загрязненность выше, и там очень часто, вот, например, в Пекине, в Чикаго, либо в других промышленных городах, очень часто объявляют красный уровень загрязненности. Это говорит о том, что все, до предела дошли. И вот там, в этих городах, в этих странах, ежегодно увеличивается количество пациентов с не заново, а впервые установленными диагнозами по поводу респираторных заболеваний. Их увеличивается ежегодно на 100-150 тысяч человек. Ничего себе. Да, и это плохо, это очень тревожно. Как раз таки я знаю то, что в 2015 году, например, в Китае была красная тревога. И мне очень хочется узнать, откуда же все это возникает? В принципе, лучше, конечно, откуда это возникает, это лучше, конечно, задавать вопрос экологам. А вот как протекает заболевание, это мы можем рассказать, конечно. А вот как протекает это заболевание, узнаем после рекламной паузы. Оставайтесь с нами. Кальций – один из самых известных нам минералов. Практически каждый знает, что это минеральное вещество крайне необходимо для здоровья костей и зубов. Но помимо этого, кальций выполняет множество других, не менее важных функций в нашем организме. И основным местом хранения кальция, как неприкосновенный запас, являются наши кости. До определенного возраста усвоение и расход кальция находятся на одинаковом уровне. Но с достижением пожилого возраста содержание этого микроэлемента в организме начинает резко снижаться. И кальций начинает поступать к нуждающимся в нем органам и системам из костной ткани. Кости становятся хрупкими. Этот процесс называется остеопороз. Остеопороз – это заболевание костной ткани, которое характеризуется повышенной хрупкостью и ломкостью костей из-за недостаточного всасывания и усвоения кальция в организме. Чаще всего остеопороз встречается у женщин более старшего возраста в период менопаузы. Причиной является недостаточная выработка гормона, женского полового гормона эстрогена. Женщины старше 50-60 лет являются группой риска. При остеопорозе костная ткань теряет свою минеральную составляющую, в результате чего костные пластинки истончаются или пропадают вовсе. Это приводит к уменьшению толщины компактного и разрежению губчатого вещества. В итоге изменяется не только сама минеральная плотность кости, но и, что немаловажно, строение костной ткани. Остеопороз проявляется вначале бессимптомным, протекает, затем появляются боли, ноющие в области поясницы, в области спины, мышечные боли могут возникать, судороги мышечные, проявляется в виде ломкости, хрупкости ногтей. Может быть повышенная утомляемость, появляется искривление позвоночника в виде горбы, это со временем. При остеопорозе внутри кости образуются пустоты, делая кость похожей на губку. Как результат, даже незначительные ушибы могут стать причиной перелома. Чаще всего больные остеопорозом попадают в больницы с переломами позвоночника, запястья, головки бедренной кости. Это не просто неприятно, это заставляет менять стиль жизни, привычный ритм, и зачастую эти переломы приводят к инвалидизации. Болезнь поражает ежегодно миллионы людей, правда, уровень заболеваемости у женщин гораздо выше, чем у мужчин. Но это заболевание неизлечимое, этот процесс необратимый. Можно, если регулярно делать физические упражнения, правильно питаться, как-то уменьшить эти симптомы и стараться, чтобы заболевание не прогрессировало. Современная медицина пытается справиться с этим недугом, но пока видимых результатов нет. Но тем не менее все специалисты сходятся в одном, что самым действенным методом является профилактика кальций-содержащими препаратами. И одним из подобных препаратов является жемчужный кальций.
Основным сырьем данного препарата является жемчуг, природное образование, которое появляется в раковине внутри моллюска и состоит из карбоната кальция, обладающего высочайшей биологической активностью. Жемчужный кальций прекрасно справится с профилактикой гипертонии, тромбоза сосудов головного мозга, атеросклероза, остеоартрита, остеопороза, гиперплазии костного вещества, поддерживает работу нервной системы, улучшает качество сна, работу сердечной мышцы, предотвращает возникновение аритмии, понижает количество холестерина. Принимайте жемчужный кальций при недостатке кальция в организме. Препарат «Жемчужный кальций» изготавливается из отборного речного жемчуга. Мы снова находимся в студии телепроекта «Здоровый город». Мы узнали о кашле, о причинах и откуда же все-таки он возникает. Но сейчас, Улукбек Акрамович, мне хочется узнать о симптомах и как же протекает кашель. Все очень просто, но несмотря на то, что мы уже говорили о том, что причиной кашля может быть загазованность воздуха и пыль. Вот. И вроде бы, да, пыль существует вместе с нами, вместе с человечеством уже несколько сотен тысяч, может быть, миллион лет. Вообще очень интересно. Да. Действительно, пыль существует с того времени, как и человечество. Но почему же заболевания, связанные с легкими, они намного в данный момент чаще встречаются? Все дело в том, что наш организм уже давным-давно эволюционно научился справляться с пылью. Я хочу вот на этом рисунке еще раз показать, как это происходит. Во-первых, здесь просто устроено все гениально, просто волшебно, я даже сказал. Вот посмотрите, ноздря, да? Она расширенная достаточно. И вот когда вдыхаемый воздух проходит через ноздрю и доходит к устью, вот здесь, там он сужается, и воздух начинает разгоняться. И внутри этот воздух поджидают 3 раковины. Носовые раковины они называются, они имеют вот такую дугообразную форму. Для чего это нужно? Для чего? Очень просто. Воздух, разогнавшись, доходит до этих раковин и закручивается. Действительно, наш организм очень интересная такая вещь. Это вот просто что волшебно легкие, устроено. что нос, организм все время умеет защищать себя. Да, это же защитный механизм. И вот когда разгоняется, вот закручивается воздух, что происходит с тяжелыми частицами, а именно с пылью, что происходит? Он расходится в стороны и прилипает к слизистой. Но мало того, там у нас еще существуют околоносовые пазухи. Что за пазухи? Пазухи – это полости, внутри черепа, костей черепа, покрытые изнутри слизистой. Там очень влажно, тепло, туда воздух попадает. Те частицы, которые не остались в собственной полости носа, там они увлажняются, прилипают, оседают и прилипают к слизистой пазух. И потом ресничные эпителий, которым выслан полностью верхняя дыхательная часть. Что она делает? Эти ресничные эпители вот так волнообразно вытесняет. А что значит ресничные эпители? Это такой эпителий. Наверху у него очень много ресничек. И они волнообразно двигаются к выходу из носа. То есть вот эта слизь, она передвигается, доходит вот до сюда, до ноздрей. Значит, они защищают, и частицы только маленькие могут попасть к нам. Да, и вот что интересно, вот когда вот до сюда доходит слизь, он превращается в корочку, ну и мы пальцем это все выковыриваем, конечно. И либо через чихание это вот как бы избавляемся от него. И вот самые мелкие частицы, которым как-то повезло просто проскочить туда, они, конечно, вот здесь оседают в дыхательных путях, в трахее, в бронхах, и могут стать причиной кашля. Да. Но больше вреда наносит нам газ. Газ. Газы, да. Те самые выхлопные. Выхлопные, обычные сигаретный эстесы, дым, вот там вот все, что связано с тем, что давным-давно, вот так же, скажем, миллионы лет тому назад человечество не сопровождало, не тревожило. Партнер программы Ибуфен. Наиболее частым проявлением многих инфекционных заболеваний является высокая температура. И мы привыкли считать, что она сама по себе является болезнью, но это не так, это реакция организма. И вот при каких условиях она поднимается и с какой целью, и каких ее показателей нам нужно бояться, об этом нам расскажет мой коллега, реаниматолог инфекционной клинической больницы. Нурдин, почему повышается температура? В чем ее основная функция? Это защитная реакция организма на внедрение
чужеродного агента. Это или вирус, или бактерия. И что происходит? Как этот механизм прокручивает? Это включается в организме человека иммунитет, и организм сам пытается побороть этот чужеродный агент. То есть высокая температура служит смертельной опасностью для многих видов бактерий и вирусов. Да, как мы дома кипятим воду, то же самое организм высокой температурой пытается победить тот же самый вирус или микроб. Получается, температура, она вообще полезная, высокая температура. Полезная, но до определенных цифр. До каких? До 38,5 мы рекомендуем не сбивать температуру, потому что организм сам борется с этой проблемой. Выше 38,5 мы рекомендуем сбивать температуру. Тут несколько причин. Одна из причин произойдет денатурация белка, то есть внутри организма сворачивание белка необходимо для жизнедеятельности организма. И второе, при высоких температурах выше 38,5 у некоторых детей может развиться судороги. Их мы называем фибрильные судороги. То есть на высокую температуру дети дают судороги. Вот наступило лето. Что будет основной причиной повышения температуры тела у человека? Основная причина повышения температуры в летний период – это кишечная инфекция. Кишечная инфекция – это болезнь грязных рук, еще называют, то есть заражаются через немытые продукты питания и через грязные руки. Ну вот еще такой вопрос. Кто легче переносит высокую температуру, взрослые или дети? Температуру переносят тяжелее дети, так как у них не сформирован обмен веществ. То есть получается, что за повышением температуры особо строго нужно следить именно у детей. Да? Если достигла какая-то цифра, то есть 38,5, нужно сразу сбивать температуру. Конечно, потому что, как заранее было замечено мной, это может привести к более другим осложнениям и последствиям, таким как судороги или денатурация белка. Так как же эффективно можно сбить высокую температуру тела? Обтирания не всегда эффективны, а литические инъекции запрещены Всемирной организацией здравоохранения. В этом могут помочь жаропонижающие средства, но не все они одинаковы. Препаратом выбора должно стать средство, обладающее более длительным воздействием и минимальными побочными эффектами. Подобными свойствами обладает ибуфен. Ибуфен – современный жаропонижающий, болеутоляющий и противовоспалительный препарат на основе ибупрофена, который способен облегчить состояние больного взрослого и ребенка уже через 30 минут. Форм выпуска препарата существует несколько – в виде суспензий для детей, в виде капсул для взрослых и детей старше 6 лет. А также недавно на рынке появилась долгожданная новинка ибуфен в суппозиториях для самых маленьких. Ибуфен суспензию и капсулу рекомендуется принимать после приема пищи. Главное – правильно рассчитать дозировку. Данное средство действует на 3-4 часа дольше. Простудные заболевания могут застать ребенка неожиданно. Если повышенная температура и боль стали беспокоить вашего малыша, ему поможет ибуфен. Это лекарственное средство, разработанное для детей, поможет снизить температуру и устранить боль. Ибуфен – помощь при температуре, боли и воспалении. Еще раз здравствуйте, наши уважаемые телезрители. Сегодня в телепроекте «Здоровый город» мы обсуждаем кашель. Вот сейчас я вспомнила про то, что я шла действительно на работу и заметила то, что многие люди ходят в масках. Маски защищают от хронической обструктивной болезни легких? Маски не защищают от хобл, но помогают справиться с первопричиной, то есть от пусковых механизмов, но не от всех. Ну, давайте попробуем, да? Маску возьмем и попробуем примерить, как правильно. Правда ли то, что многие люди неправильно его одевают? Сейчас посмотрим. А с какой стороны? Вот я всегда путаю, с белой или же с синей стороны? Синяя цветная сторона к наружу. Ага. К наружу должна быть, а это белая сторона изнутри. Ага.
А для чего нужна железка? Чтобы можно было вот так немного, как прищепочкой, да, зажать именно в переносе, чтобы воздух вверх не попадал. Эту маску нужно менять каждые 2 часа. Каждые 2 часа. Каждые 2 часа. Если возьмем эту маску, тут нету определения вверх-вниз, есть только наружная поверхность и внутренняя поверхность. Они, конечно, отличаются структурой и намного толще. Эту маску можно носить в 2 раза дольше, чем обычно одноразовую медицинскую. Потом можно стирать и снова носить. Вот и все. Преимущество. Да, эти маски спасают от пыли и от крупных частиц газов. А вот я правильно делаю сейчас? Да, сейчас все верно. А вот от остальных, от мелких частиц, от мелкой пыли тоже защищает. Вот это лучше, чем та маска защищает. Тем более продолжительность времени его намного больше. Да, но от газов никак не защищает. Но все-таки мне хочется узнать о лечении. О лечении. Но прежде всего профилактики именно, как можно спастись, да, от газов, от загазованности, как можно спастись. Все очень просто. Нужно больше времени проводить не на открытом воздухе, а в тех местах, где есть чистый воздух. Чистый воздух. Нам достаточно, у нас в городе Бишкек достаточно выехать за город. За город? Да, вот за магистраль проехать. И все, там уже у нас чистый воздух. А если мы поедем в горы, то это вообще чистый, конечно, свежий воздух. Больше времени нужно проводить там. То есть весь день провели в офисе, часа 2 нужно, чтобы снять нагрузку, чтобы организм восстановился, можно сходить туда и прогуляться немного. Часик-полтора, этого будет достаточно. В продолжении передачи рубрика «Медилайф», в которой мы обсуждаем профилактику и коррекцию нарушения опорно-двигательного аппарата при помощи продукции немецкой компании «Меди». Возьмем, к примеру, плоскостопие. Оно появляется из-за ослабления мышечно-связочного аппарата стопы. В норме стопа имеет дугообразную форму, называемую сводом, и подобное строение позволяет стопе пружинить, таким образом сводя на нет всю вибрацию, которая возникает при каждом шаге. И, кстати, такая стопа характерна только для человека. А при плоскостопии свод стопы уплощается, что сопровождается сильнейшими болями не только в стопе, но и в коленях, в пояснице и даже головными болями. И вот почему. При плоскостопии ноги как бы проворачиваются вовнутрь. И деформируются коленные, тазобедренные суставы, а из-за вибрации страдают межпозвоночные диски. И каждый из нас рискует заполучить все это вследствие особенностей современной жизни. И профилактикой плоскостопия нужно заниматься с раннего детства. Правильный свод стопы формируется у ребенка до 9 лет. И очень важно успеть до завершения этого процесса помочь малышу. И взрослые тоже не исключение. Существует много способов коррекции плоскостопия, но самым приемлемым из всех них является регулярное ношение ортопедических стелек Меди. Почему? Во-первых, не надо приобретать или заказывать дорогостоящую специальную обувь. Можете носить, сменяя ее. Просто для этого нужно вставить стельку. И важно, чтобы каблук не превышал 5-7 сантиметров. А главное, приобретать стельки – это очень удобно для детей. Стелька рассчитана на рост стопы до 2-3 размеров. И что еще нужно знать про ортопедические стельки немецкой компании Меди? Они созданы по уникальным технологиям, возникшим в результате совместной работы практикующих врачей, технологов, специалистов по биомеханике и дизайнеров. Поэтому ортопедические стельки Меди отличаются особым удобством и долговечностью. А теперь немного подробнее о детских стельках. Обратите внимание на высокий боковой и задний свод на детских стельках. Благодаря таким стелькам стопа вашего ребенка находится в анатомически правильном положении. Мышцы и суставы не испытывают перенапряжения и не деформируются. Ребенок привыкает сидеть и ходить прямо, удерживая ровную осанку, а это отличная профилактика сколиоза у детей. Таким образом, если вам дорога ваша мобильность, если вы не хотите испытывать сильнейшие боли при ходьбе и стоянии на месте, то не ленитесь. Сходите в ортопедический салон Меди, где опытные консультанты подберут вам отличные стельки с учетом индивидуальных особенностей вашей стопы.
Оздоровительный комплекс Кангчау позволит окунуться в роскошь императорского дворца. Именно здесь вы можете привести свой организм в идеальное равновесие. В основе этого в оздоровительном комплексе Кангчау лежит единство природы и человеческого организма. А главным инструментом являются руки профессиональных мастеров-массажистов из Китая, вобравших в себя многовековой опыт. Оздоровительный комплекс Кангчау предоставляет ряд процедур, направленных на восстановление жизненной энергии и сил. Массаж стоп с ванной из китайских лечебных трав для защиты ваших ног. Расслабляющий массаж эфирными маслами объединяет комплексную косметологическую процедуру детоксикации и улучшает состояние кожи. Эта процедура подарит вам незабываемый комфорт. Энзимная ванна – древняя восточная процедура релаксации, которая стимулирует кровообращение и выводит шлаки в большом количестве. Массаж воротниковой зоны увеличивает мышечную силу и гибкость, поддерживает упругость затылочной связки и укрепляет шейные суставы. Массаж головы способствует подъему энергии, в то же время успокаивает нервную систему, активизирует работу мозга. Окунитесь в этот таинственный мир, почувствуйте на себе чарующую магию Востока, слейтесь воедино с природными силами. Ведь именно здесь вы можете снять напряжение, и вы добьетесь гармонии души и тела. Оздоровительный комплекс Кангчау, примите эстафету молодости, красоты и здоровья. Вот и подходит к концу очередной выпуск нового сезона телепроекта «Здоровый город». Сегодня мы обсуждали кашель и узнали, что кашель является признаком множества заболеваний. И мы надеемся, что сегодня вы узнали много чего нового и полезного. Прощаемся с вами, ждем с нетерпением следующих наших встреч. Будьте здоровы. До свидания.